19.00 в эфире Громадской Донечины. Его проведу я, Виталий Сизов. Сегодня главной темой вообще Украины и зоны АТО был гуманитарный некий конвой, который направляется из России в Донецкую область. В России заявили, что этот конвой идет под эгидой Красного Креста, однако в самой организации Красный Крест заявили, что им ничего не известно о содержании этого конвоя. Представитель украинской власти, в частности, заместитель главы администрации президента Валерий Чалый, заявил, что конвой не будет допущен на территорию Украины, а пройдет, попадет только при прохождении стандартной процедуры, то есть таможенного оформления, то, вероятно, он будет разгружен, там, если это гуманитарная помощь, и уже под эгидой Красного Креста будет распределяться в зоне антитеррористической операции. Содержимое этого конвоя – это медикаменты по официальной версии и продукты питания. Тем временем в Луганске, куда в первую очередь теоретически этот конвой должен попасть, сохраняется тяжелая ситуация. На утро вторника остается, нет энергоснабжения, водоснабжения и связи. Об этом сообщает пресс-служба городского совета. На протяжении 10 дней такая ситуация сохраняется не вывозится мусор, вывозится, но с переборями, и центр города продолжают обстреливать, по сообщениям жителей. Всего в городе осталось 250 тысяч человек, которые не смогли его покинуть. Несмотря на то, что идет антитеррористическая операция, продолжаются аварии на шахтах в Донецкой области, которые всегда, в принципе, там происходили регулярно, особенно в конце лета, август месяц, когда был богат на какие-то происшествия. Так, сегодня была авария на шахте шахта управления Покровская в Красноармейском районе. Произошел взрыв, пострадали 18 горняков. Поиски двух шахтеров до сих пор продолжаются. По данному факту прокуратура начала уголовное производство по части, по части 2 статьи 272 Уголовного кодекса Украины. Продолжаются случаи грабежей в Донецке. На этот раз террористы захватили здание, целое здание компании «Метинвест» Украина в Ворошиловском районе города. Эта компания принадлежит украинскому миллиардеру Ринату Ахметову. Уголовное производство начато по статье 341 «Захват государственных или общественных зданий и сооружений». Продолжается восстановление Славянска после обстрела. Так. Продолжаются восстановительные работы в здании школы поселка Семеновка, который наиболее пострадал во время боев за этот город. Это въезд в посел... поселок Семеновка, который наиболее пострадал от боевых действий. Наряду с другими поселками, некоторыми такими, как Николаевка. Если весь Славянск относительно целый, то... вот так этот поселок выглядел еще несколько недель назад, но за это время там мало что изменилось. Но хотя бы уже начали восстанавливать какие-то общественные здания. Представитель самопровозглашенной террористической организации Донецкая Республика Андрей Пургин, который занимает там должность вице-премьера, признал то, что у них недостаточно газа для подготовки к отопительному сезону. И поэтому он вынужден будет обратиться к Российской Федерации. Как он дословно сказал, укра... газ уходит в Украину. У нас сложная сложная. Э, да, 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 сложное ситуация с газообеспечением. Вот. Очень много поступает сигналов о том, что у нас два своих хранилища. Эти хранилища опустошаются. Этот газ частично переходит там на сторону Украины. Сама газовая схема позволяет Донецкой и Луганской Народной Республике существовать отдельно от украинской газовой системы, очень много есть обращений, очень много сейчас неприятных моментов, связанных с газом. И мы понимаем, что мы можем прийти. У нас почти на миллиард хранилищ, которые были заполнены, которые сейчас украинская сторона интенсивно пытается выкачать. То есть мы сейчас будем просить российскую сторону рассмотреть вопрос о том, чтобы Донецкая и Луганская народные республики рассматривались с российской стороной как в газовом вопросе, как отдельные субъекты, чтобы мы смогли не заморозить в октябре месяце ну, в отопительный сезон, обеспечить отопление, так как отопление у нас по большей части газовое, химические предприятия и так далее. Все это позволяется технически, и такие обращения... В это время премьер этой организации Александр Захарченко анонсировал некоторое контрнаступление, что звучит довольно странно, так как всего несколько дней назад он предлагал прекратить боевые действия, чтобы избежать в городе гуманитарной катастрофы. Я понимаю, что моральный дух бойцов подразделений украинской армии подорван практически на 100%. Есть массовые запреты матерей идти и забирать в армию своим сыновьям. Имею полное право сказать вам, что в следующие несколько, буквально несколько дней вы узнаете о широком, нормальном наступлении. По поводу коридоров и полного окружения, это полный блеф. На сегодняшний момент коридоры любые есть для получения любой финансовой и материальной помощи из любой точки земного шара. Поэтому единственная проблема проведения колонн гуманитарной помощи. Это да, колонны большие, особенно страдает город Луганск, ради которого мы в сегодняшний момент и готовы прекратить, как и я, на данном участке фронта, также Луганская Народная Республика. Огонь именно в направлении... продолжаются похищения журналистов, общественных деятелей. Так появилась информация на телеканале ТВ о том, что 7 августа в Донецке сепаратисты задержали журналиста и общественного деятеля Дмитрия Потехина. Там указывается, что последнее место, где он содержался, это, вероятно, был подвал предприятия изоляция, где размещается база батальона Восток. Пресс-конференцию традиционно дал спикер. Совета по национальной безопасности и обороны Андрея Лысенко. Он рассказал о ходе антитеррористической операции. За прошлые сутки в ней погибло 6 военных и 31 был ранен из них. Под контроль взят участок трассы, которая соединяет Горловку с Донецком. Отрезана группа боевиков в районе Горловки от основных сил. Значительные ресурсы боевиков сконцентрированы в Шахтерске, Моспином, Снежном и Зугрессе. Наступательная операция Сила ТО при... привела к дальнейшему ослаблению позиций боевиков и вытеснению их на территорию Луганской области. Главным опорным пунктом они выбрали Антрацитовский район. Об этом рассказал Высенко. Он рассказал и о зеленых коридорах для беженцев. По его словам, есть как минимум три таких коридора. На Два зелених коридори в Луганській області. Це місце, місце, населений пункт щастя та населений пункт Сватова. І один е, пункт на Донеччині це населений пункт Дачня. Ці коридори працюють. Е, українська влада забезпечує все необхідне для того, щоб зустріти е, вимушених переселенців і відвести їх в безпечні місця для надання всеможливої допомоги. Он сообщил о том, что сегодня силы АТО освободили три населенных пункта Первомайск, Камышеваху и Калинова. Закачалось видео восстановления пострадавшей школы в Семеновке. Вновь зафиксировано нападение на исправительную колонию в Донецкой области, на этот раз на э, Горловскую, в Калининском районе, там есть исправительная колония номер 27. Туда проникли неизвестные люди в камуфляже и под угрозой автоматического оружия выкрали оружие и боеприпасы. Было похищено 35 пистолетов, 36 автоматов. Жители Донецка продолжают массово покидать город и в результате на Южном автовокзале постоянно собираются очереди. Вот так вот это выглядит. Сегодня все больше жителей не хотят оставаться в оккупированном городе, где постоянно угрожают то ли бомбежки, то ли похищения со стороны террористов. Радио «Свобода» подготовила сюжет с двумя военнослужащими, которые провели 54 дня в плену у сепаратистов в Горловке, которую захватил террорист с позывным «Бес» Игорь Безлер. Смотря какое у него настроение. Смотря какое. Ну, все там что-то хотели от нас. Мы просто сидели, ждали. Нас и всем поразбивали сразу. Сбили сток, упал на пол и били по пяткам, пробили чем-то пятки, не знаю, чем. Нет. Ну, говорили, что сюда приехали. Говорили, что мы убиваем гражданских людей, мирное население, убиваем женщин, детей, что мы фашисты, бендеры, хунта. Ну, Где-то так нас пытались убить. Сейчас ночью до 7 утра нас били. Потом связали, нас спустили в подвал до приезда родителей. Они хотели вообще изначально снять родителей на камеру, чтобы они что-то сказали на камеру и отпустить. А потом им нужен был обмен, там обменять на женщину. Мы все время ждали обмен выкуп, их не интересует, там финансирование достаточно нормально, поэтому деньги это если он в деньгах не нуждается, и его это не интересует. Знали, что может вам надо вывести детей в Россию, как бы вам там жизни нету, не будет, а вот. В России все хорошо. Единственное, когда-то ну, сказала, говорю, а кому мы там нужны? Mm. Мы ни той стороне не нужны, ни другой стороне mm. не нужны. И нам помогло, что мы все вместе. Мы с Татьяной здесь только здравствовались раньше. Mm -hmm. Вот, а сейчас мы дружите. Да, да. Да. Когда бомба попала на здание УМВД, погиб ополченец, парню 19 лет. Можете представить, в каком были настроении, в каком бешенстве был бездар. И когда нам сказали, что пленных выведут, ну в том числе и наших сыновей выведут на крышу, прикуют там наручниками <сёк> и не будут каждую ночь служить живым щитом, когда будут обстреливать и бросать бомбы авиации, можете представить, мы вообще, мы были в таком состоянии, это вам не передать просто. Конечно. Мы просили, умоляли, но при чем тут дети, они отдавали какие-то распоряжения, нет, он, mm -hmm. он был просто непреклонен. А потом нам сказал, вот еж... собирайтесь, езжайте в Киев, добивайтесь, просите вашего Порошенко о том, чтобы побыстрее произошел обмен и... Угу, хлопцев освободить. Мы приехали в Киев. Ну и девочки уже доходило до того. Мы на листике 4 написали данные, кто в плену, на кого хотят обменять. И просто хватали депутатов, убили за руки, отдавали вот эти листовки и просили, умоляли помогите спасите. Все знают, все понимают, все в курсе, все в курсе нашего дела, все слышали об этом. И никто ничего не делает. И там же мы как раз в этот момент и с Владимиром Владимировичем Рубаном повстречались, и уже как-то вот мы, мы знали, что есть такой человек, который угу. может нам помочь. С нами на связи находится журналист громадского ТВ ДНК Алексей Мацулка. Он был сегодня в городе Славянске, который посещал председатель Донецкой областной государственной администрации Сергей Тарута и расскажет нам о ситуации в городе. Алексей? Да, Виталий, добрый вечер. Как ситуация в городе? Ситуация в Славянске относительно спокойна в плане сепаратистского движения. Здесь фактически уже ничего, абсолютно ничего не напоминает о том, что здесь были вооруженные боевики под названием «Донецкая Народная Республика». Я сегодня делал мониторинг недвижимости, агентств недвижимости Славянска, и фактически снять квартиру в Славянске представляется достаточно трудным, потому что очень много людей едут из Донецка, едут из соседней Горловки сюда, чтобы здесь переждать то время, пока в Донецке идут боевые действия. И если в среднем цены на квартиры выросли, ну, то есть если в среднем двухкомнатная квартира здесь стоила полторы тысячи в месяц, вот такие цены, то сейчас она может стоить 1700 в месяц. Вот в этом рост. Что касается продуктов питания и телевещания, все здесь как в обычное мирное время происходит. Никаких, никаких последствий фактически ДНР не ощущается на стенах, на улицах города висят украинские флаги, на стенах украинские флаги, на машинах, везде, повсюду. Но э, что вот касается э, телевидения, то еще не везде вещают украинские телеканалы, в основном это спутник вещает, так как на горе Карачун до сих пор не установлена еще передающая вышка, не восстановлена, также не, э, не работая часть каналов и в Краматорске. Но тем не менее люди весьма осведомлены обо всем, что происходит, общаются, и в наших выпусках Донецкого Диалога, я думаю, которые ты показываешь, я думаю, это все ощущается. Что касается визита визита Таруты сюда, председателя Донецкой областной государственной администрации, то он приехал из города Киева на Интерсити поезде, и хотя мне он сказал, что приехал из Мариуполя, непонятно к чему эти маневры с информацией, да, но ну, они, скорее всего, как-то чувство вины испытывают, что не находятся в городе Мариуполе, его администрация находится в Киеве, по сути дела, на Ярославом Валу, его офис там. И они приехали из Киева сюда и поехали сразу в Семеновку, это населенный пункт, поселок, который входит в административную часть города Славянска и управляется из городского совета. И в Семеновке это Рута посмотрел, как живут местные люди – которые, чьи дома фактически разгромлены. А Семеновка пострадала больше всего, потому что там находился блокпост вооруженных сепаратистов, и они были подвержены обстрелам. И в итоге, в итоге Тарута посетил несколько домов и пообщался с жителями этого населенного пункта и пообещал им следующий момент. Во-первых, что все те стройматериалы, которые были потрачены и куплены людьми за свой счет, на установку крыши либо там стен, либо заборов все вся стоимость этих стройматериалов будет компенсирована за счет благотворительного фонда, я так понимаю, Таруты, и также он будет эти вопросы ставить на выездном заседании кабинета министров, которое он надеется провести в Донецкой области, но точной даты и точного места проведения пока нету. Люди начали, если вначале кстати, такой важный момент в начале когда две недели назад первичные реестры составлялись разрушений, то цифра разрушений была одна, и она была меньше. Сейчас, когда Тарута приехал, цифра разрушений вот где-то в четыре раза больше ему зафиксирована была, когда э, стало известно о том, что будет какая-то компенсация получена из благотворительных источников. Тоже интересный момент, надо отметить, что кроме Таруты здесь также ведет активную работу и Борис Колесников, народный депутат, председатель партии регионов. И бывший председатель областной организации партии регионов. И что примечательно: я хожу на все мероприятия и к Колесникову и к Таруте, Актив этих людей, которые ходят к Колесникову и к Таруте, вот эти секретари должностные лица, это разные люди. И такое впечатление складывается, что в область. Создаются две параллельные структуры оказания помощи местному населению. Одна структура, которая создается на базе партии регионов, и она финансируется за счет э, фонда Ахметова и благотворительного фонда Колесникова, и называется Фонд помощи Донбасса. И вторая структура, которая создается на базе ресурсов э, Таруты, но не как губернатора, не как должностного лица, а как, собственно, данчанина, жителя региона, и называется Агентство восстановления Донбасса. И они между собой, эти две структуры, я так понимаю, абсолютно никак не синхронизированы. Например, секретарь городского совета Славянска, Самсонов, которого арестовывали, ты снимал это в Славянске, когда был, он сейчас на свободе, и он был на встрече с Колесниковым, но не пошел на встречу с Тарутой. Вот такие коллизии местной жизни. Но эти коллизии, почему я на них акцентируюсь? Потому что именно из-за этих коллизий и мы имеем сейчас тот результат в Донбассе, который мы наблюдаем вооруженное противостояние. Все так когда-то тоже начиналось. Где-то кто-то был один, второй, третий, между собой что-то не делили, и в итоге мы видим этот результат. Сейчас на освобожденных территориях логика поведения абсолютно та же самая. Я хотел уточнить, стоимость на квартиры поднялась из-за потока беженцев из Донецка? Да, я спрашивал, я ну, спрашивал у людей, когда звонил вот риэлторам этим, они говорят, а вы откуда из Донецка, из Горловки, откуда вы? Я говорю, что я просто интересуюсь, чтобы узнать. А то говорит, к нам едут из Донецка очень много людей, запросы естественно выше, и он говорит, квартиры ищут с ремонтом, квартиры просят, чтобы они были двух-трехкомнатные, потому что люди едут семьями, уровень жизни все-таки в Донецке выше, и люди везут сюда свои деньги, оттуда забирают. Поэтому и в Славянске здесь наблюдается рост цен на недвижимость. Ну, это небольшой рост цен, да, там 100, 200, 250 гривен. Но по меркам и по доходам Славянска это большие, как бы большой рост, прирост такого не было никогда в истории этого маленького города чтобы такая инвестиция произошла, вынужденная инвестиция. И, кстати, я сегодня готовил сюжет, скоро он у нас выйдет по поводу школ, для понимания, какая здесь ситуация с зарплатами. В Славянске учитель, который, вот я говорю, если бы я закончил университет, начальника управления образования, говорю, и пошел работать в школу, учителем истории, допустим, какая бы у меня была зарплата, он говорит, ну, была бы грязными, то есть это с учетом всех налогов 1500 гривен, а на руки я бы получал 930-970 гривен. Конечно, это очень большой вопрос, как можно прожить на такие деньги в Славянске, где фактически цены на продукты такие же, как в Донецке и в Киеве. И если нужно получить 3-4 тысячи гривен, зарплата будет у учителя только по истечению 15-летнего опыта работы и стажа и всех категорий на э, полученных. Вот в таких условиях они здесь живут. Поэтому я прошу всех, кто смотрит громадские телебачения Донеччины, здесь в Славянске есть библиотека, я вчера там был, э, у них есть сайт, есть возможность им помочь, помогите им, это очаг культуры, который здесь в Славянске для многих является единственным бесплатным таким э, э, платформой самообразования, бесплатной платформой Самосовершенствование интеллектуального, духовного и нравственного. На моем фейсбуке я дам скоро реквизиты этой библиотеки. Спасибо, Алексей, мы будем еще с тобой связываться. No. Вот пока наблюдается небольшой экономический бум в Славянске, вообще производство промышленное снижается в Донецкой области, это сразу уже отразилось на грузовых перевозках. Так, Донецкая железная дорога вынуждена была перейти на трехдневный режим работы. Так как не в состоянии выплачивать заработную плату и другие социальные гарантии соблюдать предусмотренные коллективным договором. Все это связано в связи с бо... со снижением э, производства из-за боевых действий, разрушений и разрушением на самой железной дороге. Вот. Контрразведка службы безопасности при... прекратила деятельность гражданина 1983 -го года Донецка, жителя Донецка, города Донецка, который э, обрабатывал и передавал информацию о деятельности сила-то одной из диверсионных групп. Гражданин Украины, проживающий в городе Донецке, был завербован террористической организацией ДНР в лице бандитов Банаква и Якут для сбора, систематизации и передачи данных в устном и в электронном виде о передвижении и дислокации украинских войск, участвующих в антитеррористической операции. Также передавалась информация о вылетах гражданских и пассажирских самолетов из городов Чугуев и Николаева. Также была передача информации им непосредственно данных координат расположения украинских войск блок постов для нанесения ударов и мне известно о нанесении ударов по гражданским целям в городе Донецке. лидер силового блока донецких террористов Донецкой Народной Республики Игорь Гиркин может быть причастен к этническим чисткам в Боснии. Об этом пишет Радио Свобода со ссылкой на бывшего майора боснийской армии и автора книги «Греческие и русские наемники на войне в Боснии» Азиза Тафро. В частности, этот человек заявляет, что Гиркин приехал в Боснию в 1992 году и воевал на стороне сербов в разных частях Боснии. И даже получил гражданство Боснии и Герцеговины и пенсию этой страны. И по словам Тафро, отряд, в котором воевал Гиркин, совершил различные военные преступления против человечности, в том числе этнические чистки в Вышеграде, Фоке, Руди и в Сараеву. Сам Гиркин не отрицал своего участия в войнах на Балканах, ну, естественно, не признавал своего участия в каких-либо этнических чистках публично. Прокуратура проверяет, как оказывает медицинскую помощь людям, пострадавшим в антитеррористической операции. Об этом сообщили в прокуратуре Донецкой области. В частности, такую проверку провели в Мариуполе и выяснили, что пострадавшие бойцы вынуждены приобретать... Лекарства за свои собственные средства. Это является нарушением. В Мариупольский горсовет был направлен акт прокурорского реагирования для привлечения к ответственности виновных лиц. Есть видеосюжет о посещении Тарута и Семеновки как там он общался с людьми? На этом мы завершаем выпуск громадского Донеччины. Смотрите нас каждый день в 19:00. Сейчас будет Медиа Майдан вместе с донецкими журналистами и гендиректором донецкой областной государственной телерадиокомпании Олегом Джолосом. Мы будем обсуждать особенности работы в Донецкой области.